спасаем жителей микрорайона путем устройства определенных мероприятий. Спасибо за внимание. Спасибо. Какие будут вопросы к застройщику, пожалуйста? Пожалуйста, задавайте вопросы. На самом деле имеет место не просто строительство, имеет место укрепление склона. Этот склон необходимо укреплять. Почему? Потому что сейчас рядом разрыт склон ведется строительство. Склон, который подступает к дому Мечникова 7, находится в опасном состоянии. Запланирует Бегене! целый комплекс мероприятий по инженерному улучшению этого места. Будет построена не просто подпорная стена, а будет построена стена, которая будет опираться всей своей несущей конструкцией на существующее здание. В зале присутствует представитель СУПРА, который выдал технические условия для данного строительства. Нету! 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 Готовы ответить на ваши вопросы, пожалуйста. Задавайте вопросы, пожалуйста. Нету! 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 Значит, по поводу организации строительных работ. Организация строительных работ предполагается на ее начало. Со следующего года начать строительной работы предполагается с возведения подпорной стены и укрепления склона. Кроме того, с комплекса инженерных мероприятий по отводу воды. Строительство не может быть начато, пока не будут проведены все необходимые соответствующие экспертизы, чем в настоящее время и занимается застройщик. Что касается времени организации строительных работ. Строительные работы будут организованы в соответствии с указом президента во время с 8 до 10 вечера, но в позднее время вечерние работы строительные производиться не будут. Здесь находится э, директор товариства Будинформ. По поводу организации строительных работ он еще скажет несколько слов. Я хотел бы начать еще немножко с другого. Я понимаю беспокойство жителей, которые беспокоятся о том, что, о своих квартирах, о возможных повреждениях. Хочу сказать, что абсолютно каждая квартира будет осмотрена, все дома будут осмотрены. Это выполнит официальное государственное заведение НИИС, научно-исследовательский институт строительных конструкций. Любые проблемы, любые повреждения, если они, не дай бог, будут произведены в каких-либо квартирах будут компенсированы и исправлены. Это будет все проведено до начала строительства. Это будет зафиксировано с двух сторон. Со стороны жильцов и со стороны нас, как застройщиков. И второе, то, что мне только что говорили, что очень волнует жителей Печерск, историческая зона. К сожалению, нам не дают показать вам, что мы пытаемся построить. Мы не строим парус, мы не строим стоэтажное здание. Это здание в историческом стиле, которое согласовано со всеми органами Мы все понимаем, что такое стройка. Они будут выполнены, во-первых, максимально короткий срок, во-вторых, максимально не производя каких-либо дискомфорта для жильцов. Спасибо. Если есть еще вопросы, задавайте. Есть. Кому мне вас жалко, кому вы мы пришли дождь. с вами поговорить. Вы не пришли с нами поговорить, вы нас не предупредили В какой этажности будет проектируемое здание? Проектируемое здание будет 18 этажей. Из них первые 5 этажей. Это подборная стенка и дальше это жилое здание. В жилом здании будет всего один этаж паркингов. Так что вас не должно волновать. Это малоквартирный дом. Дом всего примерно на 40-50 квартир. Он еще планируется. Планирует не более 50 квартир. В доме будет паркинг на 50 мест одноэтажный. При этом у жильцов не появится транспортных заторов, пробок, не появится проблем с машинами. Ну то есть вы ставите... мой мобильный телефон. Да. Что вы можете сказать по поводу благоустройства озеленения этого места? Естественно, новый дом и вся окружающая территория будет благоустроен. В планах благоустройства детская площадка, места отдыха населения и обязательно благоустройство зе, всех близлежащих дворов. Какое количество машиномест предусмотрено в паркинге, подземном паркинге этого дома? Я только что сказал, повторюсь, еще раз. Подземный паркинг на 50 мест, соответственно, количество квартир. 317, 93, Это уровня. Уже. У У уже. Уважаемые друзья, идея строительства, идея этого строительства заключается в том, чтобы при помощи строительства этого дома укрепить суванный беспечный участок, надолго укрепить, сделать нормальную подпорную стену чем обеспечить безопасность проживающих там жителей. После этого строительства будет получено целостное инженерное сооружение, которое будет способствовать, способствовать безопасности жителей. Слушайте. Давайте, я давайте, сейчас куда даю отвечать. Микрофон? Так я даю да. отвечать. По поводу детства. Я не закончила. Я слушаю. Давайте, нет, давайте микрофон. Я слушаю вас. Чтобы его сошли. Я слушаю вас будет решаться вопрос детей дошкольного возраста и школьного возраста. Ваша детская площадка это – это мини, там 60, ми ми 60. Ми Правильно. Если 100. по одному ребенку в 60 детей. Ну, там не школьного возраста ждет. А Хорошо. какого будет? По 20 лет? По поводу, вопрос был важный, по поводу детей сейчас. Ответьте, пожалуйста. Для детей предусмотрено ли мероприятие? Да ну, же не. Но, но не дают же нормально. Нам Я рассказывать. еще раз во-первых, дом малоквартирный, дом всего на 40-50 семей. Из 40-50 семей по статистике Украины максимум 10 человек одновременно имеют маленькие детей. Но даже для этих детей максимум 15 человек будет выполнена детская площадка. Вопрос школы садиков. Из-за 15 человек, естественно, никто детский садик не строит. Но на сегодняшний день в Чешском районе есть места и в школах, и в садиках. Вот уже есть. Нет. Да. Только... Пожалуйста, кто хочет выступить? Товарищи, я представляю общественную организацию и И мне хочется задать вам только один вопрос. Неужели вы думаете, что застройщик сам себе враг? чтобы, во-первых, строить дом, который упадет, во-вторых, чтобы строить дом, который упадет на наши дома. Я точно такой же житель района Печер. И если он строит дом и при этом обещает укрепить нам склон, который мы все ждем, чтобы он нам был укреплен, потому что мы все его опасаем, то он строит на здоровье. И все равно мы знаем, что Киев строит. Да? И это неудобство, это прежде, но они неизбежны. Но если обязать застройщика компенсировать удобнее во время стройки укрепление склона, да, территорию, территории, то пусть строит на здоровье. А все остальное это абсурд, потому что мы здесь собрались с вами не разрешать или да, да мы же не можем сказать, разрешаем и не разрешаем. Это делается земля отвода. Мы можем только обсудить, что нам нравится, что нам не нравится. И обязать застройщика хоть как-то облагородить нашу территорию. А если он обещает укрепить склон, то лично я только за.